8 соковика. Слушай, а? Как круто, я вообще не катал. Вообще нормально по цельнику идешь, блядь. Кайф. Надо горку сейчас, Лех, запилить какую-нибудь. Да, вообще хорошо. Вот так можно бережком, блядь. Или вот туда сейчас перескочить. Блядь, у меня на воздушнике вот эта фигня порвалась. Ничего страшного. Страшно, да? Что будет? Ну что? Как дорога? Да? Поехали дальше. Заебись, они постояли, отдохнули и поехали дальше. Охуенные вообще, блядь. Сейчас поедем куда-то. Ну что, прям устал, что ли? Кто сказал, что весна? На пятки хуяришь. Так он защиту одел, в отличие от тебя. Я забыл свою взять. 8 соковика. Лезет с трусы рука. Вы что, стартанули? Да? Еще далеко. Вот видишь, 600-й снежик, а ремни разлетаются, как вваливают люди. На все деньги. Так хуярят. за вами ж гонятся, ёб твою мать. Хуй успеешь же. Хуярили, думаю, как Игорь на 600-очке там, блядь. А он от чё, блядь, только А. успевает. А Игорь вот так вот на 600-очке. Надо эту залупу все чистить. Тряпки доставай. А зачем тряпки? Сначала раскрыть. Тяжелый такой снежок уже. Я заехал туда. Уже прям такой. Ну вот он говорит о себе знать, тяжелый снежок. А у тебя этот болтик где? А, ну вкручивал, там нитки, чтобы. Ты зря сейчас со мной не пойдешь. Вот туда вот вверх, видишь? Вот это? Да. Слышал, да, я вообще не поджигал. Что посмотреть? Ремень. Кусочки? Ошметки. Все убираем, все ошметки руками выгребай. Тряпкой лучше. Вот с вариатора убирай, вот здесь все. Это все потом пиздец будет. Нитки главное с вариатора снять. Да. Вон на нижнем валу, Но все он сейчас уберет. на ведущем. Самое главное, чтобы вот там не было, вот там. Горячие, сука. А ты что делаешь? Понятно. Вот туда вот надо заглянуть с телефона, понял? Короче, если вы такую палку не найдете, то хуй, Я никуда не хуй и поеду. ремень поменяете. Давай ремень ставить. Надо думать, в какую сторону как ставить. Интересно, как думай. Надписи есть, нет? Ты что лезешь-то? Ты же умный, лезешь, блядь. Он сам догадается, на. Я же буду Вот так и читать. ставь. Ну, Надо вот читать. туда Надо, стрелка. чтобы ты читал. Ты читаешь? Ну, Ротейшн. ротация, блядь, туда. Ну да, заебал же туда его. Так это, ну да, первое-то пониженное у тебя. Ну, пластик немножко подогни, блядь. Потом народ думает, откуда в лимузине ремни плавают, блядь. Вот
сегодня Поджечь, спать Игорь. будет, как убитый. Поджечь, Игорь, вон. Нет, на одну сторону. Теперь тебе. разворачивай. А вон на первом и всегда. Все, отпускай болтики. Не, у него И прокручивай верхний вал. Да. Поехали назад, вернемся, по той протоке пройдем. Вот нормальные два парня заехали сюда, все нормально. А вот там что происходит? Группа туристов. Группа туристов на снегоходах пытается преодолеть реку. Вот такие вот они, мартовские покатушки, уже реки вскрылись. Можно провалиться хорошенько. Лапки промочить. Утонуть не утонешь, но ноги промочишь точно. Что тебя останавливает? Лёхе эксклюзив нужен сегодня. Да, давайте кто-нибудь эксклюзив, кто будет купаться. У Николая-то, у него все есть. В смысле, на чем приятель? Есть. Топорик. Есть и топорик. Горелка.
Вот мы с Максом потопали в пещеру, блин. Леха, там так круто вообще, прикинь. Это местный, Это короче, ты ж водопад. Абзелиловский. О, блядь. Ого. Ого. Так можно тут и разжечь костер, тут не снега, уголь есть. Все есть. В принципе. Вот такая здесь красота. Природа. Она делала пещеру вот таких вот. Да, тяжело верится, что природа может такие места красивые. А? Ничего себе! Поразительно вообще. Гера, давай расскажи. Слушайте, ну на самом деле здесь очень интересная тема. Короче, вон там промоина очень хорошая, глубокая. Там оттуда воды умотаться идет. Вот там у нас есть клад. Рома нашел, видите, там все туристы оставляют что-то интересное. Мы оставили деньги, патроны, ножик и так далее. Все, что необходимо вдруг в лесу. Деньги особенно. Вот. Смотри наверх, смотри, какая пещера большая. Ёбаная жизнь, евро, 100 евро. Смотри. Вообще тема. Такие глаза, два глаза такие, смотри. Смотри, два глаза такие. Поверни голову. Смотри, какие два глаза в пещере. Где? Вот прям. А, видите, там вот. вот сюда идти? Два глаза. Где 100 евро? Ну-ка, Рома. Смотри. 100 евро лежит. Так надо взять. 5000, но уже все. Ну это такие какие-то. О, Ну, уже 100 рублей, походу, настоящие. смотри. Смотри, еще что. О, Хера себе. потом телефон, карта. Метро. Ножик. Ну, все, что нужно, здесь есть. И карта пирата, смотри. Лёх, смотри, карта пирата. Ого. Все, убираем и спрячем сейчас обратно. Вот туда, в комнату в другую. Вот в ту комнату. Да, вот такие вот места есть у нас в Башкирии, красивые, пещеры. Сюда можно вон пройти. Так, давай, сходи-ка туда. Да я уже ходил. Я тебя сниму. Аккуратненько по камушкам. По камушкам сходи, что тут. Че, глубина воды передаст? Смотри какая. На дно туда. Глубина хорошая тут, походу. Да, сейчас прямо искупаться бы. Я думаю, сейчас Дима Глотов будет купаться. Я думаю, что он хочет этого. Потому что летом это очень холодно, а зимой это просто супер. Летом вот сюда, вот в лагерь. Сушничок давит. Сушничок по температуре.
Голубая прям, да? Чисто. Классно. Надо тоже умыться. Такой воде. Вот это водичка. Вообще супер. Правда, прям. Сейчас будем купаться по-любому, я думаю. Надо начинать. Ты говоришь, Я бы, конечно, искупнулся, но трусы плавательные не взял. не взял, да? Ну Мы зря на ты. водопаде, а ты ж ехали 3 дня. Сегодня вторник. Выехали в пятницу. 4 дня. Что? А что там? Там нет ничего? Ну, это вот 2 глаза пещера, которые выходили. С ума сойти, вообще природа, блин. А мы куда-то едем, какие-то Таиланды непонятные. Да, конец марта, а у нас тут еще снег идет. До сих пор. 24 марта. Сегодня? Да. Вот так вот. Она как вчерашняя медвежатина, парная и мягкая. Куплено когда вчера? Не, позавчера. В метро. О. А где Рома? Фотографирую. Жень, еще. Пока это расхуячка. Ой, это что такое там? Ром, заходи сюда. Ну что, у нас сегодня вообще дружная компания собралась. Большая. Сколько у нас человек-то вот это считал? Может, кого-нибудь забыли? На первый, второй. На обратном заберем. 13 что ли? Раз, два, три, 14, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14. 14 человек.